Мотоцикл Motoland XR 250 Lite станет отличным приобретением как для новичка, так и для опытного мотоциклиста. Его яркий и агрессивный цвет точно привлечет все взгляды. 250 Lite – превосходный вариант для покатушек по любому виду бездорожья. Мощный движок в 250 кубических сантиметров оправдает ваши ожидания на 100%. А благодаря пятиступенчатой коробке передач этот мотоцикл очень быстро набирает скорость, что позволит вам испытать все незабываемые эмоции от поездок. А дисковые тормоза на оба колеса обеспечат вам надежную остановку и безопасное вождение как по грунту, так и по асфальтированному покрытию. Приобрести этот мотоцикл можно в нашем шоуруме Мотозона на Подъемной 9. Ставьте лайки и подписывайтесь.